26 січня в четвер знімальна група телеканалу Жовта річка побувала на жовтоводському хлібозаводі. Ігор Затинанський запросив на підприємство представника італійської компанії Полін та міського голову. Відбувся цікавий діалог. Ми сюди приїхали з большим удовольствием. Потому что Украина в настоящее время открывается все больше и больше. Мы uh, встречали компанию Добробут у себя в гостях в прошлом году в Италии. Мы uh, достаточно хорошо познакомились. And we decided to be very close to the

И мы очень глубоко верим в хорошие отношения. Когда есть хорошее понимание, когда есть хорошие отношения, то тогда люди и предприятия могут лучше работать, лучше сотрудничать. Мы приняли приглашение. Вот компании Добробут, чтобы посетить предприятие, посмотреть производство. Владимир Васильевич, хочу подчеркнуть, когда я был в гостях у компании Полин, и я попросил рассмотреть возможности совместного сотрудничества, то в первую очередь вопрос был задан на Украине, в Украине есть коррупция. Как это будет? Дадут ли возможность э, нам работать? Э, то я э, заверил, говорю, в первую очередь, когда вы приедете, вы встретитесь со, э, с мэром, это мэр, который ну, решает все вопросы, э, и он э, сам даст гарантии, что никаких коррупционных схем, никаких. Э, so, с них so, поборов никто so, требовать man. не будет. Я вообще-то адвокат. моя работа основная это protected my, and, uh, protect business. Это не Моя специализация business. То есть я как никто понимает, что они хотят. Как никто понимает, что они хотят. И моя миссия здесь на этой должности будет заключаться в основном в том, чтобы создать максимально благоприятные условия для бизнеса в этом городе. Потому что я как и вы понимаю, это система. В системе в этой мы, они... Вы и люди. Because Если in the, in the you, Любые uh, шаги, которые приведут к потере равновесия в системе, приведут в конце концов к ее падению. Поэтому я не буду здесь okay. топтаться как слон. Последний лад. So Все, взаимосв... Все, взаимосвязано, But поэтому я еще раз говорю, Игорь Анатольевич, мы знакомы достаточно давно, предприниматели города многие знают. Меня, да, time, это, наверное, лет, наверное, по 20, по 20 лет меня знают, поэтому But я человек, который... Since, uh, понимаю, что в этом городе в сегодняшней ситуации от нас ждут, и Запад ждет от нас отсутствие коррупции. Реально. like uh, in Europe, that uh, we guarantee the, that uh, there is no corruption. And my opinion is that we have to start uh, from our side. We can fight uh, the corruption very fast. There For is. sure. This is why I came personally to the invitation of Igor. We don't involve other people, any third parties that we may do not know. Поэтому и было принято решение приехать лично к Игорю Анатольевичу, чтобы не вовлекать в этот процесс переговоров никакие третьи лица, чтобы переговоры прошли открыто, понятно для других и на условиях, которые мы согласуем напрямую. Під час екскурсії хлібозаводом делегація зустріла представників компанії Фріч, які монтували нову лінію обладнання, що було придбано у 2016 році. Володимир Абрамов поцікавився у іноземних гостей, чи дотримуються домовленості з боку української сторони. Є проблеми проблема взаємошеннях з бізнесом, який заказав етап.

а надо? Я не дам контроля вам, я не дам. Это мы уже сейчас сделали вложение для того проекта, который будет… Это решение, которое Когда кровля текла, тут катастрофа просто. Да, было Да. Три года назад. Три года назад я был здесь никак, никак, никак просто как, как адвокат. И видел, что там творилось. Вот это позволило обеспечить решение первой проблемы. Мы здесь закончили крышу в этом здании, когда начали этот проект с притчей делать. Сейчас мы с Полин начинаем другой проект, и это как раз будет помещение, где будут размещены линии. Длина получается этого здания 84 метров. Логистика хорошая. Дорога, которая выезд города, вон она, вот эта дорога. Да. И в дальнейшем вот здесь место, место, которое э, свободное, вот получается, мы ведем сейчас переговоры, чтобы э, там э, строить склад готовой продукции. Потому что площадей со временем будет тут не хватать в ближайшее время. В кінці зустрічі Ігор Затинацький підвів підсумки та поділився планами на майбутнє. Далі – пряма мова. что люди продают, я уже говорил, не только оборудование, а у них замкнутый цикл. То есть это получается покупка оборудования, это установка оборудования, это гарантийные все обязательства, и самое главное, это технология и обучение персонала. То есть полностью обучает персонал, и этот продукт тогда, он современный, и естественно, он востребован. Оборудование э, Фрич которую линию вот ставят здесь, третью линию, то в данный момент вы видите, вот части этой линии мы разгрузили машины, и еще сегодня приходит два грузовика, где, будет, где находится эта линия, оно будет распаковываться и подъемным краном подаваться в монтажный проем. Вот здесь будет устанавливаться. Вы видели ребят, это с компании Фрич, они приехали из Германии для того, чтобы полностью собрать линию. Как только линия будет собрана, прилетают технологи, которые будут работать с нашими специалистами, с нашими технологами, которые полностью обучат и будут следить за качеством продукта постоянно. Вот на этой линии необходимо, чтобы работало 5 человек. Мы работаем круглые сутки, то есть в перспективе, как только отработается технология, это добавится еще 20 рабочих мест. На первом этаже линия планируется по сахарному печенью и по крекеру. Там будет примерно около 35 человек задействовано. Это крупная линия, это большая линия. Там 45 метров только печь. Ну вот вы смотрели, фотографировали, видели. У нас все открыто, мы ни от кого ничего не прячем. Это будет Сама печь только длиной 45 метров. Если здесь были большие промышленные печи, их длина была 11 метров. То этой печи получается вот такая длина. 45 метров одной только печи. Плюс формирующий узел, плюс линия охлаждения. Но ну, это довольно-таки большая. Производительность ее получается 700 килограмм печенья в час будет идти. Когда повышение прошло, зарплаты. Там, где, скажем, импортное оборудование, импортные технологии, мы безболезненно вписались. А там, где старое оборудование, а мы, к сожалению, еще его используем, потому что мы выпекаем и хлеб, и сухарики, и бублики, и пряники, которые были раньше по технологии хлебзавода. Мы их также и выпекаем, но некоторые эти направления остаются сегодня убыточные, потому что мы не можем выйти на эту зарплату. Мы людям выплачиваем деньги, но за счет другого подразделения. К сожалению, это так. Ну, дай бог, это выровняется. Практически мы задействовали всю Украину. Вот когда вы в кабинете были, флажочки стояли. Это те места, где у нас находятся оптовые базы и наши представители. То есть это практически вся Украина. Я думаю, работая с компанией Полин, они имеют хороший опыт, и они помогут сертифицировать наше производство для того, чтобы мы могли продукцию вывозить в Европу. То есть это наши планы на ближайшее будущее. Я думаю, мы сейчас сможем работать с Молдавией, с Грузией. Вот мы уже неоднократно ездили туда, ведем переговоры. Но в данный момент и Украина очень большая страна. И у нас еще ну, здесь очень много работы.